состав. Ой, малыш, ты нормально? Все. Ходят в один, значит, сегодня Богдана, как сидели с мамой там вот в этой раздевалке в детской, ну, телевизор стоит, и видно, короче, все. Ага. Короче, девочка начала тонуть. О! Красавчик. И этот на этом уехал почему-то. Дороги, приобретайте шины в магазине «Колесный двор». Надежные эксплуатационные характеристики представленных у нас шин обеспечивают оптимальную устойчивость и отличное сцепление на дорогах с самым разным покрытием. Ебать его рот! Тебе моя последняя любовь. Блять, что делаешь ты, ебаный в рот, блядь? Ну да. Что, авиал нормально построил? Шею. Боже мой! Твою мать, куда ты, блядь, едешь? Ёбнутый, что ли? Дед, блядь.
сука, ебанько ебаная, блядь. Пугало ебучая, сука. Черт ебаный, блядь. Твою мать. Нихуя себе, блядь. Ебать, блядь. Пиздец, блядь. Я хуею с вас, блядь. Вон там еще. Потом я доезжаю домой, я приехал где-то без 15, наверное, блядь. Нет, я раньше приехал. Ух ты, блядь. Твою ж мать, блядь.